Звізда ясна, увесь світо сіяла, над вертегом звізда ясна, увесь світо сіяла. Е е спасибі вам, паніченько. Ми підовше тут гуляли. Так признайте, хліба дому не брав. Бувайте здорові. исполняли, как было в всех городах, беспощадно детей истребляли. В доказательство приведу Рахиль с малым Это последняя жертва, что жива перед тобою. Но мать его просит заменить его смерть собой. А? Что вы лишь убить его или жизнь ему даровать? это не было, я в царскому своему слову не могу изменить. И велю тот час не мать, а от убить. А, теперь и нам припало, какие и уже не стало, кто на тебя. Потанчуй, молодечка. <реку> молодечко, мой ружевый цвет хоть мало. Ой, я, лишь и слышу, сучий деду, чтобы Не вас а -а -а -а. черт здесь разносил? А? Ведь тут сейчас отошлю как офицеру, чтобы вы знали крестьянскую веру. Ходим стара, а и сам <связь> не вижу. <снизу. связь> Я солдат простой, не богослов и не знаю красных слов. Но начали люди веселяться. Да и подлинно, как не удивляться, Христос в вертепе а о, народился. А Ира Токаянный, тьфу, скатился. Боец царство решиться, вздумал детской кровью омыться, зато Иродушке пришлось жестоко, как чертит, его глубоко. Каковой весь вам сообщаю и вас с Христовым Рождеством поздравляю! О! О! <соркнул> <соркнуло> Дарья Ивановна! <соркнуло> Дарья Ивановна, каково живете? О, о, скучаю! Ой, скучаю за вами! Игнатий Парамонович. Благодарю. Ого, біжу скоріше до хати гроші ховати. Бо то йде гайдамака буде грабувати. Здорово! а аса. Здорово, кажу. Здоров'я був мілестрі. Панести! Аса, а що це ти там у баринці носиш? А я собі так горілисько собі носу. Сі? Дай мені тої горілочки попробувати. Ту у мене козаченько був. В мене горілочку пив, а грошей не заплатив. На намахну, мов панський хортяка або опарений пес. Що то за народ із їх присміли, що сам і вогонь не вскочить, хіба його село впреш? Ай, здорова була, песко, як я тебе давно! Бачив! Ой, як бачили, що вора мені обіліта, да не так, песі, іди сюди. Злая, скажу. Песю, Поцелуй мене. Хоч разок. Протяни мусор. А так, смок. Арно, Арно, Поцелуешь Шупрыну. шуприву. разок, а так, смок. теперь потанцуй с казаком, подами про